Урок 1. Приключение за завтраком. Привет, Анна. Ты сегодня хорошо позавтракала. Доброе утро, Джон. Я съел самое вкусное буррито на завтрак. А как же ты? Я только что съел простую миску хлопьев. Жаль, что у меня не было чего-то более интересного, как у тебя. Что ж, вам повезло. Я знаю это замечательное маленькое кафе, где готовят лучшие тако на завтрак. Хочешь сходить посмотреть это вместе? Звучит потрясающе. Я голоден, и мне не помешало бы отвлечься от привычного скучного завтрака. Отлично. Пойдем. Уверена, вам понравится. Не могу дождаться. Ведите путь. Хорошо, иди за мной. Уверяю вас, вы будете жаждать этих тако каждое утро после этого. Я продан. Это именно то приключение, которое мне было нужно за завтраком. Урок 2. Вегетарианское предприятие. Привет, Анна. Ты в последнее время ешь достаточно овощей. Хороший вопрос. Я стараюсь включить в свой рацион больше овощей. Как насчет тебя? Честно говоря, у меня, наверное, получилось бы лучше. Какие-нибудь рекомендации по вкусному употреблению большего количества овощей? Абсолютно. Вы пробовали жарить овощи. Это придает такой великолепный вкус. Жареные овощи очень вкусные. Какие овощи ты любишь жарить? Брюссельская капуста, морковь и брокколи великолепны в жареном виде. И не забудьте про сладкий картофель. Чувак, все это звучит очень хорошо. От одной мысли об этом я проголодался. Нам нужно пойти за продуктами и купить ингредиенты для приготовления большого овощного попурри из жареных овощей. Что скажешь? Я в деле. Это станет началом прекрасных отношений, наполненных овощами. Урок 3. Удовольствие от ферментации. Привет, Анна. Знаете ли вы, что некоторые обычные жидкости действительно могут превращаться в спирт в результате ферментации? В самом деле, это так интересно. Я и не подозревал, что такое может произойти. Ага, это довольно крутой процесс. По сути, сахар, содержащийся в таких продуктах, как фруктовые соки, может превращаться в алкоголь. Ух ты, это дико. Значит ли это, что теоретически я могу приготовить собственное вино или пиво дома? Абсолютно. Процесс ферментации позволяет пивоварам и виноделам создавать все виды алкогольных напитков. Это так здорово. Интересно, какие фрукты или соки лучше всего подходят для домашней ферментации? Что ж, виноград является классическим средством для приготовления вина, но вы также можете попробовать такие продукты, как яблочный сок, ягодные соки или даже мед. Дорогая, я и не подозревал, что его можно ферментировать. Это открывает для меня совершенно новый мир. Верно. Это действительно интересная тема. Придется поэкспериментировать и посмотреть, какие уникальные смеси мы сможем придумать. Урок 4. Продуманные стратегии шопинга. Привет, Анна. Вы слышали о том, как в наши дни можно получить вознаграждение за то, что вы умелый покупатель? Нет, у меня нет.
О каких наградах мы здесь говорим? Что ж, есть самые разные вещи, такие как кэшбэк, баллы лояльности и эксклюзивные скидки. Звучит потрясающе. Я всегда ищу способы сэкономить деньги при покупках. Конечно, это все равно, что получать деньги за то, чтобы быть умным потребителем. Вам просто нужно знать, где искать. Что ж, у меня все уши. Каковы лучшие стратегии получения таких наград? Отличным вариантом является использование кредитных карт, которые позволяют вернуть деньги за покупки. Вы можете серьезно сэкономить. Это очень хорошая идея. Бьюсь об заклад. В определенных магазинах также существуют программы вознаграждений, верно? Именно так. Многие крупные розничные торговцы имеют собственные программы лояльности со всеми видами льгот. Это так увлекательно. Мне не терпится начать пользоваться всеми этими возможностями экономии денег. Да, это полностью меняет правила игры. Вы будете удивлены тем, сколько вы сможете сэкономить. Урок 5. Папские перспективы. Привет, Анна. Ты недавно узнала новости о папе Иоанны Павле II. Нет, я не слышала ничего нового. Что произошло? Что ж, репортажи шли лишь эпизодически, но, судя по всему, он очень активно защищал Польшу. А, это действительно интересно. Я и не подозревал, что папа так вовлечен в политические дела. Да, это немного удивительно. Кажется, он играет более активную роль, чем предыдущие папы. Интересно, что именно движет его интересом к защите Польши. Там что-то происходит. Насколько я понимаю, он пытается помочь урегулировать некоторые трения и конфликты. Понятно. Вполне логично, что лидер католической церкви хотел бы заняться подобными вопросами. Определенно. Его считают моральным авторитетом, поэтому его голос имеет большое значение. Это хорошее замечание. Мне придется следить за новыми новостями о деятельности Папы Римского. Конечно. Будет интересно посмотреть, как будет развиваться его участие в польской ситуации. Урок 6. Юнайтед Сити. Утро. Вы следите за новостями о нашем городе. Да, у меня есть. В последнее время это стало отличным началом для разговоров. Определенно. Думаю, пришло время объединиться как сообщество. Я согласен. Нам нужно найти способы сделать так, чтобы наш город работал для всех. Именно так. У нас не может быть разделенного города. Он должен быть неделимым. Совершенно верно. Мы все вместе, и нам нужно начать вести себя подобным образом. Определенно. Нам нужно найти точки соприкосновения и строить мосты, а не стены. Мне нравится эта аналогия. Нам нужно перестать смотреть друг на друга, как на «мы против них». Определенно. Мы все просто люди, пытающиеся зарабатывать на жизнь и жить здесь. Совершенно верно. И у нас огромный потенциал, если мы будем работать вместе.
У нас есть. Нам нужно сосредоточиться на том, что нас объединяет, а не на том, что нас разделяет. Согласовано. Нам нужно найти способы сделать так, чтобы этот город сиял для всех. Именно так. Пришло время всем взять на себя ответственность и внести свой вклад. Определенно. Нам нужно перестать показывать пальцем и начать засучивать рукава. Не могу не согласиться с этим. Объединившись, мы стоим, разделившись, мы падаем. Хорошо сказано. Я готов участвовать в решении, а не в решении проблемы. То же самое и здесь. Давайте сделаем этот город маяком единства и успеха. Урок 7. Озеленение нашего будущего. Утро. Много ли вы в последнее время думаете о состоянии окружающей среды? Да, безусловно. Меня очень беспокоит то влияние, которое мы оказываем на планету. Я тоже. Это очень важный вопрос, к которому нам нужно отнестись серьезно. Определенно. Мне кажется, что с каждым днем появляется все больше новостей об изменении климата и разрушении окружающей среды. Полностью. Но с другой стороны, похоже, что все больше людей начинают осознавать срочность и хотят изменить ситуацию к лучшему. Это так. Я вижу, как все больше людей в повседневной жизни делают выбор в пользу экологичных продуктов. То же самое и здесь. Такие мелочи, как переработка, сокращение отходов и использование возобновляемых источников энергии, могут иметь большое значение. Совершенно верно. И самое интересное, что многие из этих экологичных вариантов становятся все более доступными и доступными для обычного человека. Именно так. Это не обязательно должна быть такая большая и сложная задача. Мы все можем внести свой вклад и внести свой вклад. Совершенно верно. Думаю, если мы все приложим сознательные усилия, мы действительно сможем изменить ситуацию к лучшему для следующего поколения. Согласен, это очень важно. Нам нужно покинуть эту планету лучше, чем раньше. Я не мог сказать этого лучше. Меня вдохновляет еще больше улучшить свою экологическую игру. То же самое и здесь. Давайте продолжим поощрять друг друга и распространять это позитивное послание. Урок 8. Спонтанные приключения. У тебя уже есть планы на выходные? Не совсем. Я играю в нее на слух. А как же ты? Что ж, я подумывал сделать что-то спонтанное. Может быть, просто сделать это. Звучит забавно. У тебя есть идеи, или ты просто посмотришь, что из этого получится? Честно говоря, я пока не уверен. Я подумала, может, мы могли бы просто поехать на машине и посмотреть, куда нас приведет дорога. Мне нравится эта идея. Никаких бронирований, никаких запланированных маршрутов, просто приключение. Именно так. Иногда приятно не успеть все спланировать, понимаете? Совершенно верно. Это оставляет место для неожиданных открытий и забавных сюрпризов. Совершенно верно. Кто знает, возможно, мы наткнемся на какую-то скрытую жемчужину этого места. Я так готова к этому. Никакого давления, просто плыву по течению. Ага, именно так.
Иногда лучшие впечатления случаются тогда, когда их меньше всего ждешь. Я согласен. Приятно иметь чувство открытости и гибкости. Определенно. Так что скажешь, хочешь провести спонтанный уикенд вместе со мной? Урок 9. Планирование спонтанных приключений. Я. Итак, куда же нам отправиться в спонтанный отпуск на выходных? Это отличный вопрос. Какие идеи вас особенно интересуют? Что ж, я подумала, что торговый центр в центре города может быть интересным местом для прогулок. А. Торговый центр в центре города. Я там уже много лет не бывал. Звучит отлично. Да, я слышала, что у них есть действительно уникальные магазины и новые классные рестораны. Потрясающе. Именно такую атмосферу я испытываю во время нашего приключения. Именно так. Кроме того, мы можем просто побродить по окрестностям и посмотреть, что бросается в глаза. Мне нравится эта идея. Нет четких планов, просто плывите по течению и наблюдайте за тем, что произойдет. Совершенно верно. Кто знает, возможно, мы наткнемся на какую-то скрытую жемчужину магазина. Определенно. А если мы проголодаемся, мы можем перекусить в одной из этих новых закусочных. Точно, это будет целый день неожиданных впечатлений и открытий. Я так взволнована, что это будет лучшее спонтанное приключение на свете. Черт возьми, да, давайте сделаем это. Это торговый центр в центре города. Это будет круто. Урок 10. Доступность инвалидных колясок. Привет, Анна. Я хотела спросить, все ли дверные проемы в твоем доме достаточно широкие для инвалидной коляски? Знаете, это очень вдумчивый вопрос. Да, к счастью, все дверные проемы красивые и широкие, проблем нет. Приятно это слышать. Я бы не хотел, чтобы вам было трудно передвигаться по дому. Безусловно, все это место очень удобно для инвалидных колясок. Это была одна из ключевых вещей, которые я искал, когда переехал. Умное мышление. Доступность очень важна, особенно для комфортной жизни. Именно так. Я хотел убедиться, что могу свободно передвигаться без каких-либо барьеров и препятствий. Полностью. И дело не только в дверных проемах, верно. Думаю, ванная комната тоже хорошо обустроена. Безусловно, ванная комната полностью оборудована всеми необходимыми удобствами. Отлично. Это очень приятно. Я рад, что вы смогли найти место, которое так хорошо соответствует вашим потребностям. Для меня тоже было важно найти дом, который действительно соответствовал бы моему стилю жизни. Что ж, я рада, что вы это сделали. Именно такие мелочи имеют большое значение. Совершенно верно. Мне очень повезло, что у меня есть полностью доступное жилое пространство. Это круто. Я рад, что вы смогли найти то, что идеально соответствует вашим потребностям. Урок 11. Подготовка к операции. Утро. Я слышала, что вам предстоит операция. Как вы к этому относитесь? Привет, Джон. Да, у меня скоро запланирована процедура.
Честно говоря, я немного нервничаю. Могу себе представить. Есть ли что-то особенное, что вас беспокоит в связи с операцией? Что ж, меня беспокоит то, что я не могу есть или пить в течение длительного времени. Ах, понятно. Этот пост может быть очень сложным, особенно если у вас есть определенные диетические потребности. Именно так. Со мной будет мама, но я хочу быть максимально подготовленной. Хорошо, что твоя мама будет рядом, чтобы поддержать тебя. Наличие опекуна имеет большое значение. Определенно. Она уже сталкивалась с подобными вещами, поэтому знает, чего ожидать. Это очень полезно. Есть ли что-то еще, что вы делаете, чтобы подготовиться к операции? Да, до этого я старалась как можно больше отдыхать и избегать обезвоживания. Умный ход. Заблаговременная забота о себе может оказать большое влияние на выздоровление. Совершенно верно. Я хочу дать себе наилучшие шансы на гладкую процедуру и выздоровление. Уверена, что вы все делаете правильно. Просто сосредоточьтесь на этом и постарайтесь не слишком напрягаться. Спасибо. Я ценю поддержку. Это действительно помогает все довести до конца. Конечно, я с радостью послушаю вас. Желаю вам всего наилучшего после операции. Урок 12. Планы путешествий. Привет, Анна. Я собирался поговорить с тобой о некоторых планах путешествий. У тебя есть минутка. Конечно, в чем дело? Я всегда рад поболтать о путешествиях. Отлично. Я подумываю запланировать поездку в Европу этим летом. Я пытаюсь решить, куда поехать. Европа звучит потрясающе. Какие места вы рассматриваете? Что ж, я собирался начать с Франции, а затем отправиться в Италию и Испанию. Все это такие фантастические места. Франция, Италия и Испания станут для вас невероятным путешествием. Я тоже об этом думаю. Мне всегда хотелось увидеть Эйфелеву башню, Колизей и Барселону. Все это знаковые достопримечательности. И еда в этих странах просто необычная. Именно так. Я уже проголодался от одной мысли о пицце, пасти и закусках. Ха-ха, я тоже. Вы начали заниматься логистикой, например, перелетами и проживанием. Пока нет, это следующий шаг. Сначала я хотел получить общее представление о маршруте. Умный ход. Перед тем, как приступить к бронированию, лучше составить план. Определенно. Я с готовностью выслушаю любые ваши советы или рекомендации, если вы бывали в этих местах. Безусловно, я с радостью поделюсь тем, что знаю. Просто дайте мне знать, если вам понадобится помощь в планировании. Отлично. Спасибо, Анне. Я очень признателен, что вы нашли время поговорить со мной об этом. Урок 13. Бронирование жилья. Привет, Анна. Я пытаюсь забронировать жилье для поездки по Европе. У вас есть какие-нибудь советы?
Безусловно, я с радостью поделюсь тем, что знаю. Куда именно ты планируешь поехать? Что ж, я начинаю во Франции, а затем отправляюсь в Италию и Испанию. Какие-нибудь рекомендации по этим местам? Хорошо, понял. Что касается Франции, я бы посоветовал обратить внимание на Airbnb или бутик-отели в Париже. Париж, да. Это определенно есть в моем списке. А как же Италия и Испания? Для Италии мне очень понравилось останавливаться в этих милых маленьких отелях типа «Постель и завтрак» в Риме и Флоренции. Отели типа «Постель и завтрак» — это отличная идея. А как же Испания? Я собирался посетить Барселону. Барселона потрясающая. Я бы заглянул в несколько отелей, расположенных в центре города. Готический квартал прекрасен. Приятно знать. Я обычно проверяю отзывы других путешественников, прежде чем что-то бронировать. То же самое и здесь. Отзывы очень важны. Я всегда ищу место с рейтингом 4,5 или выше. Определенно. И мне нравится видеть фотографии реальных комнат, а не только их экстерьера. Безусловно, это дает вам гораздо лучшие представления о том, что вы на самом деле получаете. Именно так. Что ж, это очень полезно. Я благодарю вас за то, что вы поделились своим опытом в сфере путешествий. Урок 14. Наблюдение за природой. Привет, Анна. Этим утром у меня были самые потрясающие впечатления. Правда. Что произошло? У меня все уши. Я просто сидел на крыльце и пил кофе, а прямо передо мной приземлилась красивая голубая сойка. Ух ты, как чудесно! Голубые сойки. Такие потрясающие птицы. Знаю, я не могла поверить, что мне повезло. Оно простояло несколько минут, а затем улетело. Наверное, смотреть на это было так успокаивающе. Мне нравится, когда к нам приезжают маленькие дикие гости. Я тоже. На самом деле, на днях я видела, как у меня на заднем дворе прыгала малиновка. Робины. Такие веселые птицы. Они всегда ассоциируются у меня с весной. Определенно. Так приятно видеть их после долгой зимы. Совершенно верно. Вам довелось сфотографировать голубую сойку или робин? К сожалению, нет, они оказались слишком быстрыми для меня. Но отныне я обязательно буду держать камеру под рукой. Отличная идея. Эти маленькие моменты на природе настолько особенные, что вы захотите их запечатлеть. Конечно, это простые удовольствия, которые заставляют меня ценить пребывание на свежем воздухе. Я согласен. Даже простое спокойное времяпрепровождение за чашкой чая или принятием ванны может привести к омоложению сил. Именно так. Эти маленькие ритуалы по уходу за собой действительно могут изменить ваш день к лучшему. Урок 15. Прогулки за продуктами. Привет, Анна. Мне пришла в голову идея, которой я хочу управлять вместе с тобой. В чем дело? У меня все уши. Что ж, я подумала, что нам стоит спланировать веселую поездку в продуктовый магазин на эти выходные. Поход в продуктовый магазин. Это уникальная идея. Что вы имели в виду?
Я подумала, что мы можем превратить это в нечто большее, чем приключение, понимаете? Выделите из этого день. Отличная идея. У вас есть конкретные планы или просто обычная экскурсия по продуктовому магазину? Я подумала, что мы могли бы посетить несколько наших любимых специализированных магазинов или, возможно, попробовать новые. Звучит забавно. Есть ли у вас любимые продуктовые магазины, которые вы хотели бы посетить? Что ж, в центре города есть удивительный международный рынок, который я давно хотела посетить. Ах да, я слышала много хорошего об их ассортименте уникальных ингредиентов. Точно, мне не терпится заглянуть в их проходы и посмотреть, какие новые блюда мы сможем открыть для себя. Я просто в восторге от одной мысли об этом. Что еще вы задумали о нашем гастрономическом приключении? Что ж, я также подумала, что было бы здорово зайти в новую ремесленную пекарню, которая только что открылась. Да, свежеиспеченный хлеб и выпечка кажутся идеальным угощением во время поездки. Совершенно верно. И кто знает, возможно, мы даже найдем симпатичное маленькое кафе, в котором можно пообедать. Это отличная идея. Мы можем посвятить целый день пробовать новые блюда и исследовать окрестности. Именно так. Это будет похоже на маленькую экскурсию для гурманов. Что скажешь? Урок 16. Разочарованные последствия. Ух, вы никогда не поверите, что произошло со мной сегодня. А нет, что случилось? Похоже, ты очень расстроен. Я такой. Я пытался связаться со службой поддержки клиентов в этой компании, но они просто не хотели слушать. Когда такое случается, так неприятно. Что вы пытались решить с ними? У меня возникла проблема с размещенным заказом, и я уже несколько дней пытаюсь с этим разобраться. Ура, ненавижу, когда служба поддержки так не реагирует. Вы объяснили им ситуацию. Да, я звонил несколько раз и даже отправлял электронные письма, но они не перестают меня обманывать. Это так ужасно. Они хотя бы признали, что с вашим заказом возникла проблема. В том-то и дело. Они продолжали настаивать на том, что все в порядке, хотя у меня есть доказательства. Ух ты, это невероятно расстраивает. Как будто они даже не прислушиваются к твоим опасениям. Именно так. Такое ощущение, что я разговариваю с кирпичной стеной. Я просто хочу, чтобы они решили проблему. Я понимаю твой гнев. Вы пытались передать дело начальнику или менеджеру. Я так и сделал, но они тоже не очень помогли. По сути, они отмахнулись от меня. Ух, это самые худшие. Мне очень жаль, что вы с этим сталкиваетесь. Что ты собираешься делать дальше? На данный момент я подумываю просто оспорить эти платежи со своим банком. Это единственный способ привлечь их внимание. Неплохая идея. Иногда это единственный способ добиться результатов, не реагируя на запросы клиентов. Да, у меня кончилось остроумие. Я просто хочу, чтобы они выслушали и попытались решить проблему. Урок 17. Основы пешего туризма. Привет, Анна. Я подумываю купить новый рюкзак. Есть ли у вас какие-либо рекомендации?
А, это захватывающе. Что ты ищешь в рюкзаке? Что ж, мне нужно что-то с большим количеством отсеков и ремней для организации. Звучит очень практично. Для каких занятий вы будете использовать рюкзак? В основном для пеших прогулок и путешествий. Мне нужно что-то прочное и удобное в носке. Хорошо, понял. Вы смотрели какие-либо конкретные модели рюкзаков? Пока нет. Я все еще занимаюсь исследованием. У вас есть любимый бренд рюкзаков? Мне очень нравится Аспри. Их рюкзаки очень хорошо сделаны и обладают отличными характеристиками. Ах да, я слышал много хорошего об Аспри. Что тебе в них больше всего нравится? Что ж, их рюкзаки обычно имеют множество мягких ремней и задних панелей для комфорта. Это именно то, что я ищу. На какие еще функции мне стоит обратить внимание? Может быть, обратите внимание на модели с держателями для бутылок с водой, карманами для набедренных ремней и дождевиком. Чехол от дождя был бы очень удобен. Ненавижу, когда мои вещи намокают. Определенно. Когда вы выходите на тропу, большое значение имеют мелкие детали. Вы совершенно правы. Думаю, в эти выходные я пойду в магазин под открытым небом и куплю что-нибудь. Отлично. Дайте мне знать, какой из них вы в итоге получите. Мне было бы интересно услышать ваши мысли. Подойдет. Спасибо за отличный совет. Теперь я гораздо лучше подготовлен к поиску идеального рюкзака. Урок 18. Изучение деловых возможностей. Утро. У меня есть идея, которой я бы очень хотел поделиться с вами. Звучит интригующе. О чем ты думаешь? Что ж, я подумала, что наши компании могли бы потенциально сотрудничать в проекте. А, это интересно. Какой проект вы имели в виду? Я думала, что мы могли бы объединить наш опыт и ресурсы для выхода на новый рынок. Звучит многообещающе. Почему вы решили, что наши компании подойдут? Меня впечатлила инновационная работа вашей команды в последнее время. Спасибо. Очень любезно с вашей стороны. Я, безусловно, открыт для дальнейшего изучения этого вопроса. Отлично. Я считаю, что наши дополнительные навыки и клиентская база могут стать настоящим преимуществом. Согласен, думаю, здесь есть большой потенциал. Что вы имели в виду в отношении следующих шагов? Что ж, мне бы очень хотелось собрать наши команды, чтобы обсудить некоторые идеи и посмотреть, к чему они приведут. Похоже, это отличный план. Я свяжусь со своими коллегами, и мы что-нибудь придумаем. Замечательно. Я очень рад открывающимся здесь возможностям. Это может изменить правила игры. Конечно, мне не терпится увидеть, что мы сможем придумать. Давайте воплотим это в жизнь. Отлично. Я скоро свяжусь с вами, чтобы начать координацию. Это будет замечательно. Урок 19. Планирование отпуска. Эй, я подумываю о том, чтобы в ближайшее время забронировать поездку. Есть совет. Куда ты собираешься пойти?
Я с радостью поделюсь советами. Что ж, я подумывал о одиночном отдыхе, может быть, в тропическом месте. Путешествие в одиночку, да. Это может быть очень освежающим. Куда вы наклонялись? Я искал курорт на Карибах, но не уверен в деталях. Карибское море. Хорошо. Это могло бы быть прекрасно. На какие удобства вы надеетесь? Мне бы понравилось место с отличным пляжем, возможно, несколькими водными видами спорта. Звучит отлично. А для одиночной поездки лучше всего забронировать первые несколько ночей. Ах, хороший звонок. Вполне логично сначала познакомиться с этим местом. Именно так. И не забудьте также позаботиться об охране и безопасности этого района. Хорошие замечания. Я хочу убедиться, что туда безопасно путешествовать в одиночку. Определенно. Прочитайте несколько отзывов и узнайте, что говорят другие путешественники-одиночки. Сгодится. Это очень полезный совет. Благодарю вас за то, что вы нашли время. Конечно. Дайте мне знать, если у вас возникнут другие вопросы по мере планирования. Отлично. Я обязательно это сделаю. Это меня очень радует. Урок 20. Изучение культуры. Эй, я планировал поездку в древнее историческое место. Какие-нибудь предложения, которые стоит посмотреть? Звучит завораживающе. Куда именно вы направляетесь? Я подумываю посетить это знаменитое место руин с экскурсией. Замечательно. Экскурсия с гидом — отличный способ по-настоящему познакомиться с историей. Конечно, и я слышал, что на территории тоже есть впечатляющий фонтан. Фонтан обязательно нужно увидеть. По-видимому, он довольно красивый и исторический. Отлично, обязательно проверю. Что еще вы бы порекомендовали? Что ж, вам определенно захочется уделить время прогулкам по руинам. Ах да, это хороший звонок. Очень важно погрузиться в атмосферу. Совершенно верно. И не забудьте посетить все музеи или экспонаты, которые у них есть. Хорошие замечания. Я обязательно выделю время и для этого. Отлично. И посмотрите, сможете ли вы посетить культурное представление или демонстрацию. Это было бы круто. Знакомство с местной культурой очень привлекает внимание. Определенно. Это действительно обогатит ваше понимание сайта и его истории. Я так взволнован от одной мысли об этом. Это будет потрясающее путешествие. Уверен, что так и будет. Просто дайте мне знать, если вам понадобятся другие советы по планированию. Безусловно, я благодарю вас за то, что вы поделились своим опытом. Это очень полезно. Урок 21. Открытие планет. Эй, а вы знали, что Уран и Нептун считаются ледяными гигантами нашей Солнечной системы? Увлекательно. Я этого не осознавал. Почему их считают ледяными гигантами?
Ну, во-первых, они оба намного меньше Юпитера и Сатурна. Ах, я вижу, они не такие массивные, как другие газовые гиганты в нашей Солнечной системе. Именно так. Кроме того, они намного дальше от Солнца, чем внутренние планеты. В этом есть смысл. Они должны иметь очень разный состав атмосферы. Определенно. Уран и Нептун в основном состоят из льда, газа и горных пород. Вау, это действительно интересно. Интересно, какие условия существуют на этих планетах. Насколько я понимаю, погода может быть довольно дикая. Сильные штормы и минусовые температуры. Увлекательно. Мне бы очень хотелось узнать больше об уникальных характеристиках ледяных гигантов. Я тоже. Внешние планеты меня бесконечно интригуют. Впереди еще очень много открытий. Совершенно верно. Это заставляет задуматься, какие еще тайны ждут своего раскрытия в нашей Солнечной системе. Конечно. Меня всегда удивляет, как много еще предстоит узнать о мире за пределами Земли. Согласовано. Изучение планет — это захватывающий рубеж науки и открытий. Определенно. Я мог бы говорить об этом весь день. Здесь так много интересного. Ха-ха, я все понимаю. Вы действительно заинтересовали меня в том, чтобы узнать больше об Уране и Нептуне. Тогда миссия выполнена. Дайте мне знать, если вы когда-нибудь захотите глубже погрузиться в ледяных гигантов. Урок 22. Беседа в звездную ночь. Мерцай, мерцай, маленькая звездочка, как же мне интересно, кто ты? Мне нравится это классическое стихотворение. Кажется, что звезды так красиво мерцают в ночном небе. Совершенно верно. В том, чтобы смотреть на звезды, есть что-то волшебное. Я согласен. Это одно из моих любимых занятий в ясный вечер. То же самое и здесь. Здесь так спокойно и внушает трепет, как бриллианты, разбросанные по небу. Это такой прекрасный способ описать это. Звезды действительно похожи на сверкающие бриллианты. Разве это не заставляет вас задуматься о всех тайнах Вселенной? Определенно. Мы до сих пор многого не понимаем в космосе. Конечно. Каждый раз, когда я смотрю на ночное небо, меня переполняет любопытство. Я тоже. Я могла бы часами обдумывать все вопросы, которые вдохновляют звезды. Полностью. Например, что это за мерцающие пятнышки света? Верно. И как далеко они находятся? Думать об этом просто ошеломляет. Совершенно верно. Масштабы Вселенной иногда просто непостижимы. Вы совершенно правы. Это действительно позволяет взглянуть на вещи в перспективе, не так ли? Совершенно верно. Глядя на звезды, я всегда чувствую себя таким маленьким и ничтожным. Но при этом невероятно связан с чем-то гораздо большим, чем мы сами.
Именно так. Это унизительный, но в то же время глубокий опыт. Я не мог сказать этого лучше. Я никогда не устаю любоваться ночным небом. Я тоже. Там всегда можно открыть для себя что-то новое. Урок 23. Нет проблем. Мы вам поможем. Привет, Анна. Я хотела сообщить вам, что я организовала все, о чем вы просили. Отлично. Приятно слышать. Есть ли что-то еще, что мне нужно сделать со своей стороны? Нет, ничего. Я позаботился обо всех деталях для вас. Замечательно. Я очень признателен, что вы нашли время разобраться с этим. Совсем без проблем. Мне очень приятно. Я с радостью помогу, чем смогу. Ты лучший. Не знаю, что бы я без тебя делала. А, это ничто. Я просто рада, что смогла немного облегчить тебе жизнь. Что ж, для меня это очень много значит. В будущем я обязательно отвечу на эту услугу. Не беспокойтесь об этом. Для этого и нужны друзья, верно? Совершенно верно. Мне повезло, что у меня есть такой надежный и щедрый друг, как ты. В любое время. Я знаю, что тоже могу на тебя рассчитывать. Определенно. Мы отличная команда. Конечно. Я рада, что мы всегда можем положиться друг на друга. Я тоже. Так приятно иметь кого-то, на кого я могу положиться. Совершенно верно. Я вас поддерживаю, несмотря ни на что. Ты лучший. Не знаю, что бы я без тебя делала. То же самое и здесь. Я всегда рад помочь.